Всем привет! Сегодня будет необычное видео для моего канала. Будем избавляться от проблемы. Лайфхак всем, кто имеет Калину, Приору, Гранту, скрип педали сцепления на тросиковой коробке. Берем вот такой вот шланг, то есть диаметр его 25 миллиметров. Обычный шланг покупаем. И я вам покажу, как избавиться от щелчков, от скрипа педали сцепления при нажатии или опускании. Многие вам знакомы такой вот шум, скрип. Вот будем от него избавляться. Сюда подкладываем трубку, 5-6 сантиметров отрезаем. Так, слушаем. Щелчки пропали, педаль сцепления стала ходить теперь мягко. Вот. А если кому не хватит этого, можете под капотом подтянуть сам тросик сцепления. Должен быть зазор 27 миллиметров. Ну вот, можете послушать, смотрите на ходу. Вы слышали что-нибудь? Нет. А теперь? То есть маленький такой микро-щелчочек есть, маленький совсем уж. А так нету хруста в педали сцепления. Видите, я нажимаю, тишина. То есть на холостом ходу то, что я вам показал, это тоже все хорошо. Но оказывается, на самом деле эффект весь в действии. То есть при движении, при езде. Вот смотрите. Все, педаль мягкая стала очень, то есть не дубовая, ничего. А до этого она была жесткая, скрипела, иногда прям чуть ли как не ломалась при выжиме сцепления. Вот, все, педалька мягкая, все отлично. Так что ставьте себе такую доработку. Вот таким вот легким методом мы избавились от щелчков сцепления педали. И теперь она нажимается очень мягко. Можете проверить у себя сами.